Здравствуйте! В эфире передача «Кинолетопись Якутии». 30 января 2022 года свой юбилей отмечает кинооператор Национального центра аудиовизуального наследия народов Республики Саха-Якутия, автор нескольких десятков документальных фильмов, отличник культуры Республики Саха-Якутия, ветеран кино Якутии Семен Семенович Андреев. Видеосъемку невозможно представить без видеооператора с обостренным чувством прекрасного. Именно его глазами мы смотрим кино, получаем полное представление о месте, о событии, о людях, которые запечатлела камера. В то же время оператор должен быть художником. У него должно быть отлично развито пространственное воображение, глазомер и световосприятие. Хороший оператор – это редчайшее сочетание физика и лирика, как у Леонардо да Винчи. И у каждого свой неповторимый творческий почерк, свое видение окружающего. Именно такой человек трудится, творит и создает свои фильмы в Центре аудиовизуального наследия. Андреев Семен Семенович начал трудовую деятельность в 1982 году с должности киноинженера в Амгинском Улусе. Творческий потенциал начал раскрываться во время работы в качестве ассистента оператора кинофильма Алексея Романова «Серединный мир» и кинорежиссера Василия Парфенова «Война, далекая и близкая». Семен Семенович более четверти века самостоятельно снимает фильмы, отдавая приоритет этнографической теме и в целом культуре народов Севера. Документальный фильм «Огор Салганыта» о деятельности Национального театра танца Республики Саха-Якутия был показан на республиканском канале НВК. Интересная творческая работа Савей о тунгусском шамане демонстрировалась в штаб-квартире ООН в Нью-Йорке и в Южной Корее. С начала 90-х годов создан ряд документальных фильмов «Якутский гобелен», «Жизненный путь», «Туоя», «Столетие Сергея Зверева в Сунтарском Улусе», «По пути парламентаризма», «Чемпионат по вольной борьбе на земле Аланхо», Первый тюркологический съезд Баку 1926 года, «Факел Гиппократа» и многие другие. У любого автора есть свои любимые темы. У Семена Семеновича это история родной земли, древняя культура Северного края. Народные мастера, занимающиеся изготовлением национальных музыкальных инструментов, национальными танцами, целительством, сказители якутского эпоса. Якуты – самый северный тюркоязычный народ, проживающий на бескрайних просторах Сибири и Дальнего Востока. Народ, имеющий свой древний язык, историю и культуру. Особенностью их хозяйства является разведение табунного коневодства в зоне вечной мерзлоты в экстремальных условиях Крайнего Севера. Якуты считают себя детьми небесного коня, посланника высших светлых божеств. Жизнь якутов с раннего детства связана с конем. Традиционные серебряные украшения якутской невесты, истоки которых уходят вглубь веков к древним хунам и скифам, эта вершина ювелирного искусства народа Саха также тесно связана с культом коня. По якутскому преданию, высшие божества сперва сотворили лошадь, и только после этого был создан сам человек – Уранхай Саха. Древние изображения лошадей найдены в верховьях Лены на территории обитания курыканов, тюркоязычных предков народа Саха.
У него всегда разные подходы к раскрытию темы фильма и образу героя. Умение вычленить основное, расставить акценты и, самое главное, убедиться в исторической достоверности события, перепроверить его, найти свидетелей, подключить краеведов, историков-ученых. Без этого нет режиссера-документалиста. Практически нет колодца. Чтобы добраться до грунтовой воды, Где родилось Аланхо? Кто такой Алан-Хасут? В таких юртах-балаганах издревле жили якуты-скотоводы. Сколько тайн хранят в себе эти молчаливые, посеревшие от времени стены, о некогда процветающем, героическом эпосе Аланхо древнего северного народа Саха. Балаган, камелек, Алан-Хасут и слушатели. Вот традиционная среда Аланхо. Петр Решетников, носитель и продолжатель традиции исполнительского искусства Алан-Хасута. Живет он в селе Черкех Таттинского улуса. Их было много, первопроходцев. Это и Иван Ребров, и Петр Бекетов, основатель города Якутска, Жиганска, Алекминска и 16 городов в Забайкалье, в Сибири, на Дальнем Востоке. Это и Козыревский, это и Семен Дежнев, который еще за 80 лет до Витуса Беринга открыл пролив между Америкой и Азией. На следующий год исполняется этому открытию 360 лет. Честь и хвала нашим казакам. Сегодня собрались около поклонного креста, который установлен в знаменитом месте Эндебал. Эндебал первопроходцы посетили около 250 лет тому назад. Здесь открыты крупные месторождения серебра и полиметаллов. Сегодня территорию Эндебала посетил представитель Якутской епархии, отец Андрей. Он осветил крест. События исторические, которые проходили здесь, очень многообразны. И символ, крест – это символ от добра и православия, которое пришло вместе с казачеством на северо-восток России. Через Эндебал прошли великие исследователи, такие как академик Смирнов, Константинов, много геологов. Геологи, их можно просто назвать, они весьма знаменитые в освоении Якутии, но мы просто сегодня назовем это геологи Якутской центральной поисково-съемочной экспедиции, Янской экспедиции и Треста аэрогеология. Именно они все внесли огромный вклад в развитие минерально-сырьевой базы и прежде всего в оценку месторождения Эндебал. В те далекие времена освоение новых земель было тяжелейшим трудом. Преодолевая тысячи километров на кочах по рекам, на лошадях по бездорожью. И если Семен Андреев берется за фильм, то обязательно это будет настолько интересная творческая работа, скажем, о тунгусском шамане Савее, что ее демонстрировали в штаб-квартире ООН в Нью-Йорке и в Южной Корее. Одна из самых серьезных работ Семена Семеновича – фильм «Кузнецы земли Аланхо», повествующая о традиционном ремесле народа Саха, производстве и обработке железа, о развитии кузнечного дела в Якутии. Сколько надо было объездить улусов, сколько привлечь специалистов, отснять мастеров кузнечного дела. И в итоге основательный, подробный, подтвержденный фактами аудиовизуальный документ об одном из наиболее древних якутских ремесел. И снова добавляем слой.
Сравнивая более чем 200 изделий из металла, находящихся в музеях нашей республики, все равно приходишь к выводу, что самые первые железные изделия производились в районе долины Туймада. Следовательно, распространение кузнечного дела по территории республики пошло именно с этих мест. Анализ мест находок музейных экспонатов также подтверждает, что самые изящные и красивые изделия из железа, включая большинство видов боевого оружия, были изготовлены кузнецами на территории долины Туймада. Кыргыз терилин самыки бу керек өрүңнөрө Туймада кошотугар оңолдугуттара чооккай. Батыя найден в Кангласском районе местности Кырдюген. Материал из погребения. Батас из Мегино-Кангласского района. Найден в 1958 году при раскопке дохристианского погребения. Материалы археолога Ивана Васильевича Константинова. А перед вами Батас и Батыя 19 века из Центральной Якутии. Семен Семенович являлся основным оператором таких крупных международных и республиканских мероприятий, как конференции ЮНЕСКО по проблемам коренных и малочисленных народов, международных спортивных игр «Дети Азии», воспоминаний ветеранов Великой Отечественной войны в цикле «Живые голоса победителей», съемок проекта «Эпос Аланхо» Института гуманитарных исследований Якутии, Дней Якутии в городе Хабаровске, Москве, Санкт-Петербурге, укладки золотого звена железной дороги в поселке Нижний Бестях и многих других. Объездил с творческими командировками десятки населенных пунктов. Андреев Семен Семенович и по сей день продолжает создавать интересные творческие проекты. Трудоемкий процесс создания фильмов не останавливает нашего героя. Обладая художественным взглядом, философским отношением к жизни, Семен Семенович продолжает радовать нас своими авторскими работами. Мы поздравляем коллегу и желаем ему дальнейших творческих успехов. С вами была передача «Кинолетопись Якутии». До новых встреч!